Добрый вечер. Здравствуйте. На телеканале ТНВ вновь программа «Вечерняя игра». И с вами ее вечерние ведущие Лия Сергеева. Петр Нижинский. Будем снова вести интересные беседы. У нас есть гость, у нас есть чай, у нас есть домино. И наш гость сегодня – ветеран уголовного розыска МВД по Республике Татарстан и автор детективов, подполковник милиции в отставке Александр Аввакумов. Добрый вечер. Добрый вечер. Вот мне кажется, зря мы сегодня взялись играть в домино с человеком с такой дедукцией. Оу. Нужны были шахматы? Шахматы бы точно шанс. Ну, все-таки давайте попробуем. Игра такая, с историей, скажем так. Умеете же наверняка? Конечно. Ну, давайте. По 7... играть в домино. Вы нас еще и научите нормально в него играть. Причем, судя по всему, научите боем. Так, 6-7, все. Так, ну, чей ход? Не мой явно. Не мой, не ответил. 1-1, 2-2, 3-3, как там? Так же? 0-0. У меня тоже нечего поставить. Вот так. 1-1. Начинаем и Хорошо. заканчиваем, да? Вот мы боимся, что да, начинаете и заканчиваете. Так, 1 и сколько там? 4 у нас, да? 4. Вот Агата Кристи, ну, наверное, многие слышали эту расхожую ее фразу, говорила, что ей все сюжеты ее детективов приходят во время того, как она моет посуду, потому что занятие настолько идиотическое, что сама собой... Да, хочется кого-нибудь этим же немытым ножом и чик-чик. А у вас, мы так поняли, большая часть ваших произведений основывается на опыте, на реальных, действительно, событиях. Да, вам посуду мыть не приходится ради этого? Почему? Приходится, но в этот момент я думаю о посуде. Ну, все мои книги основаны на реальных событиях, сюжет, вернее, из книг, на реальных событиях, на преступлениях прошлых лет, в которых я принимал непосредственное участие в раскрытии этих преступлений и в разоблачении преступников. Поэтому они реальны. И на 100% в них практически нет вымысла. Единственное, что я допускаю, это я меняю фамилии героев с подлинных на придуманные мною. Многие читают, узнают себя, как с хорошей стороны, так и с плохой. То есть, получается, даже не столько детективы, сколько автобиография. Ну, может быть, да. Все вот мои произведения, они немного автобиографичны. Все, начиная с первого, кончая последним. А свое первое дело помните, вот которое вы... Насколько мы знаем, вам же практически пришлось пойти работать в милицию, хоть вы об этом и мечтали, но там очень настоятельно вам рекомендовали перейти на эту работу. Все было довольно просто по тем временам. Меня вызвали в райком партии, и моя бывшая директор школы, 32-ю, которую я заканчивал, а вот в этот момент она была уже вторым секретарем Кировского райкома партии, настоятельно предложил мне пойти работать в органы внутренних дел. Я был против. С одной стороны, хотя и мечтал всю жизнь работать в органах, ловить бандитов, шпионов, как, наверное, настоящий герой. Да, многие дети того времени. Ну, в этот момент я что-то так засомневался. И говорю: Роза Махмутовна, а если я откажусь? Она говорит: положь партбилет. То есть без вариантов. Да. А тогда, в те времена, положить партбилет — это перечеркнуть все свое будущее. И я согласился, вынужден был согласиться, и пошел. Ну, а как вы думаете, вот почему она вам предложила? То есть видела какие-то задатки, что ли, это не очень... Корректно будет сказать? Таланты. Нет, ну, если тут, наверное, она знала мою немножко жизненную историю
после окончания школы. Я закончил химико-технологический институт. Нас было не так много ребят на курсе. Ну, человек 40. И 250, наверное, где-то девушек было. Все. И я смотрю периодически. То один в белой рубашке пригался, то другой. Спрашиваю, куда ходил? Все молчат. И вдруг я домой прихожу в один прекрасный момент. Мать в слезах и говорит, что ты наделал? Я говорю, я не пойму. Причем здесь слезы? Я ничего не делал. Вот повестка из Комитета госбезопасности. Ого. Все. Ну, я говорю, я не знаю, ничего сказать не могу, причину не знаю. Ну, пошел туда, в госбезопасность, попал к начальнику отдела кадров. Бахтияров был такой. Ну, мне говорит, хочешь работать в Комитете госбезопасности или нет? И я говорю, ну, слишком прямолинейно так вы поставили вопрос, что я затрудняюсь сказать, хочу я или не хочу работать. А он говорит, для того, чтобы ты правильно ответил, выйди и зайди снова. И ты должен сказать или да, или нет. Я говорю, а почему? Он говорит, чем больше человек размышляет, тем вероятность ошибки в принятии решения возрастает в несколько раз. Выйди и зайди. Я выхожу, захожу, он говорит, решение. Я говорю, согласен, правильно. Ну, мне дали вот направление на медосмотр, и получилось так, что из 40 человек я один прошел, в принципе. Хотя им нужен был всего один человек. То есть я прошел медкомиссию, оформил все документы. Распределение было в Комитет госбезопасности Таджикистана. Все, ну, дело такое, институт закончили. Я всех сокурсников проводил. Остался в городе один. Я был один казанский из ребят, остальные все были приезжие. Все. Ну, меня никто не вызывает, никто ничего не говорит. Я тут устроился в магазин грузчиком, чем вызвал там смех у всех своих друзей, у соседей, как этот человек с высшим образованием и работает грузчиком в магазине. Кажется, в Комитете госбезопасности тоже улыбнулись. Ну, может быть, да, там тоже люди веселые. И проходит месяц, 2, 3. А вопросов-то все вопросы, больше? Да. И я тогда приезжаю в комитет и говорю, с чем вызвано тот, другой, третий. Они говорят, мы сделаем запрос. Через неделю мне отвечают, что принять Таджикистан меня не может, место мое занято, потому что заявка была где-то в январе, уже кончалось лето, что кто-то должен наработать и тому подобное. А как же такая проволочка получилась? Ну, Восток дело тонкое. Хорошо. Ну, там, наверное, своих кого-то нашли. Поэтому тут так и получилось. И мне дали справку о том, что у меня свободный диплом, что я могу свободно трудоустроиться. Я пошел на вертолетный завод. Начал работать там. Ну, прошел несколько ступеней там, и технологом работал, и мастером, и старшим мастером работал. Ну, и вот до определенного момента, до того, как меня вызвали в райком. Ну, вот после моего разговора и получения направления я оказался в милицейской разведке. Есть такое подразделение в системе МВД. Конечно, я мечтал о другом, об уголовном розыске, о захватах. А давайте о том, как мечты становятся реальностью, вы расскажете, а мы послушаем буквально через пару минуток. Реклама. Хорошо. Давайте продолжим наш разговор. Мы остановились как раз на том моменте, когда мечты начинают сбываться, и неожиданным образом. Ну вот я оказался в милицейской разведке, был немножко разочарован.
хотелось. Не то. А что это за милицейская разведка-то? Ну, вот это- вы говорите, такое подразделение. Так разведка Я вот- нельзя рассказывать. Это да? спецподразделение, которое не принято говорить, поэтому давайте закроем эту Всё, тему. не Давайте вопрос. откроем следующую тему. Ну, было желание все же пойти в уголовный розыск. Получилось так, что я раз написал рапорт, мне отказали в переводе. Второй раз, ну, я думал, почему отказывать, да то, другое, третье. Ну, мне пояснили, что здесь тоже хорошие люди нужны. И ни один начальник хорошего человека не отпустит. Ну, мне как-то вот повезло неожиданно то, что начальник у меня стал уходить на пенсию. Наверху тоже произошли перемены. И я вот воспользовался этим моментом. Я написал рапорт. И Мне в третий разрешили. раз. Да, разрешили. Но немножко меня предупредили, что сразу я в уголовный розыск не могу пойти, потому что это не предусмотрено приказом МВД. И я вынужден был уйти на год работать в другое место. Это в систему это УИНа, это исправительное учреждение. Вот год я там отработал. Тернист был путь День к в мечте. день. Да. День в день. И вот я там тоже написал рапорт. Я помню, как первый раз пришел в МВД, переступил порог уголовного розыска, кругом ребята ходят, я никого не знаю из них. Ну и вот для того, чтобы... Это сейчас можно после студенческой скамьи попасть в МВД. Раньше было немножко пожестче. Нужно было обладать определенными качествами или, как сказать, возможностями. Ты должен был быть обязательно членом партии, чтобы характеризовался хорошо по работе, чтобы за тебя мог кто-то тебя рекомендовать из уважаемых людей в министерстве. Потом обязательно нужно было так, чтобы ты был женат. Ну, это идеологическая, конечно, подоплека, все, чтобы ты там налево-направо не ходил и тому подобное. Ну, вроде я как бы подпадал под все эти критерии. За меня поручился уважаемый в МВД человек того времени, Сидоров Иван Тимофеевич, начальника финансово-планового отдела. Ну и вот меня взяли на работу в уголовный розыск. А не было разочарования? Вы так долго к этому ушли, вы так долго мечтали. И тут вот он, уголовный розыск. Вы знаете, я пришел к этому не в рамках там какого-то детского, юношеского романтизма. Я пришел довольно взрослым уже, мне было под 30 лет. Я Осознанно, да? Конечно, осознанно. Но я понимал, что в министерстве надо работать нормально. В каком смысле? Чтобы я был высококвалифицированным специалистом. Но у меня знаний, конечно, не хватало в первое время. Потому что в основном-то работали бывшие выпускники Елабужской школы милиции, потом наша академия МВД. И получилось так, что я в свободное от работы время все время проводил в спецбиблиотеке, много читал, старался познать эту науку. Я вот не скрою, я всю жизнь вот чему-то всегда тут учусь. И здесь я приходил к ребятам из второго отдела, которые работали по раскрытию убийств, и говорил: ребят, возьмите меня. Возьмите, я хочу научиться, я хочу смотреть, как вы работаете, как вы разговариваете с людьми. Все, меня с удовольствием брали, и я вот после работы, там, люди домой бежали. То есть после основной вы еще с ребятами на задание с выезжали? ребятами там и сидел с ними и до 12 ночи, когда они разговаривали, ну, учился. В конце концов, вот,
получилось так, что я занимался на тот момент системой розыска пропавших без вести и скрывшихся преступников. Ну, пропавшие без вести — это такая категория, где наиболее вероятное направление исчезновения — это возможное убийство этого человека. И вдруг я вот так стал заниматься и вышел на одну группу и нашел пропавшего без вести, которого убили, то есть раскрыл преступление. Конечно, вот на тот момент я испытывал, наверное, такую эйфорию, да, что, наверное, не знал, куда себя девать. Ну, как это так? Я вдруг, да, взял и раскрыл убийство человека. Ну, в общем, и вот где-то у меня, когда я этим всем занимался, я, наверное, один вот из тех, кто мог хорошо писать. Было множество дел разысканных, которые зависли и висели годами. Ну, не находили людей, не находили преступников и тому подобное. Ну, приказ предусматривал возможность отправить этих дел по месту проживания ближайших родственников. Тоже преступник, если он где-то скрывается, с тем он не приедет туда же, где совершил преступление, где нет у него ни знакомых, ни родственников. Он обязательно поедет туда, где у него есть какие-то корни и тому подобное. Но если грамотно, правильно написать и обосновать, то вот МВД России, тогда Советского Союза, перенаправлял это дело туда. Ну и вот я попробовал, и пошло, и я так за год где-то 13 или 15 таких висяков разбросал по всему Советскому Союзу. Ну, мне говорят, молодец, хорошо пишешь и тому подобное. Ну и вот в один прекрасный момент меня вызывает начальник управления Юрий Васильевич Слепнев. Хороший человек был, конечно, сейчас, но не покойный уже. И говорит, вот мы тут подумали и решили тебе предложить должность начальника отдела по борьбе с имущественными преступлениями. Я говорю, Юрий Васильевич, я, конечно, польщен вашим предложением, но вы понимаете, сейчас ведь в этом отделе ни одного человека нет. Вот вы меня ставите начальником, где нет ни одного сотрудника. Сам себе начальник, сам себе подчиненный. А тут как раз это был период, когда стали создаваться подразделения по борьбе с организованной преступностью. И это подразделение выросло вот из структуры уголовного розыска. И вот ребята все практически ушли туда. Он говорит, ну хорошо, никого нет. Ты сам... Набирай команду. Да. Кого подберешь, так и будешь работать. Ну, где-то месяца 3-4 сложновато было. Надо же отвечать за республику, не только за себя. Ну, а потом вот подобрал и пошло, как по накатанной, ребята хорошие попались. И мы стали много раскрывать преступлений. Мы в год раскрывали по 290 преступлений, хотя как бы центральный аппарат уголовного розыска, его обязанности особо-то не входило раскрывать. Больше было такое, что мы должны организовывать раскрытие, а не самим раскрывать. Ну а здесь мы вот так организовывали и раскрывали. И очень много. И вот второй отдел у нас убойный, это по борьбе с убийствами, они стали уважительно относиться к этому отделу. Если раньше они называли сотрудников этого отдела тряпичниками и тому подобное, то здесь уже стали по-другому. Все. Ну и вот так. Действительно, тогда серьезнейшие преступления раскрывали, такие как разбойное нападение на машину, перевозящую контейнера с мехами. Это вообще была, конечно, уникальнейшая наша операция по раскрытию этого преступления. Наши местные татарские казанские бандиты совершили вот налет
Меха шли в Темерово, на меховую фабрику туда там. Все. У них, вот они смогли достать пломбир, они запломбировали пустые эти контейнера, машина довезла до Ладерной, они сопровождали эту машину, напугав этого водителя, сказали, что мы знаем, где ты живешь, кто что, если там слово, мы тебя кончим. Кончим и тебя, и твою семью. Он, конечно, промолчал. И вот погрузили эти контейнера, и они в Темерово направились. Но дело в том, что они задумали еще, сделали специальные крюки, и где-то вот на таких больших станциях их задача была сорвать пломбы с этих контейнеров, чтобы все претензии предъявили железной дороге. Этот состав, наверное, недели, а может быть и полторы шел бы до Темерова, и где, на каком части совершена кража. Это было бы вообще висяк, конечно, не раскрываемый. И вот они тут, Юдина прошел состав, не смогли они, потому что не остановился. Они вслед за ним в Чувашию, там в Канаше решили сорвать. По дороге пробили колесо, пока меняли, чуть-чуть опоздали к прибытию. И когда туда приехали, а там же большая узловая станция, вы, наверное, знаете, там море этих контейнеров стоит. Попробуй. Да, и они это номера и не записали. Они бегали и не нашли нужные контейнера. И эти контейнера уехали в Темерово, прибыли на фабрику, открывают, а там пусто. И вот это Темеровские товарищи приехали к нам, попросили сперва помощь, мы им стали помогать, а потом они обратились в Министерство внутренних дел Союза, и Союз сказал, раз здесь совершено, и нам передали это дело раскрывать. И вот мы стали работать по этому делу. И у нас пошло. Мы вышли на группу устойчивую, преступную, которая занималась изначально хищением шкуры мутона с меховой этой фабрики. А потом вот показалось, мутон мало, они на норку перешли, а потом что вот решили аппетиты выросли. Совершить разбойное нападение, потому что, как они говорили, лучше один раз рискнуть, зато... И сорвать куш. Да. Но когда вот они подъехали к этому, стали искать контейнера, не могут найти. Один говорит, да что мы здесь ноги ломаем, бегаем по этим шпалам. У нас ведь 200 легковых машин. Они где-то на миллион этих мехов похитили, когда «Жигули» стоили порядка 5 тысяч. 200 машин, что мы здесь бегаем, поехали в Казань. И все. И вот это, наверное, уверенность, безнаказанность в конечном итоге и привела к краху. Мне вот интересно, в процессе разговора у меня возник такой вопрос. Бывало ли в вашей практике за годы, пока вы служили, это интересное дело, но вот все-таки такое, знаете, как показывают в кино, вот Шерлок Холмс, да, и профессор Мориарти, да, допустим, вот «Битва умов». Случалось такое? Да, это кино. Каждое дело битва умов. Но все-таки. Это кино, понимаете? Вот есть такая же поговорка, тоже расхожая. Кто в армии служил, то в цирке не смеется. Да. То есть неинтересно вам Шерлока Холмса смотреть? Так же, как и здесь. Потому что раскрытие любого преступления – это работа коллектива. Не индивидуума какого-то, а коллектива. Именно работа десятка человек и тому подобное. Вот почему хочу сказать. Вот совершено, предположим, убийство. Коробка какая-то из домов. И вот здесь проживает, предположим, 1000 квартир. Вот каждую квартиру нужно обойти сотруднику милиции, участковому или оперативнику, переговорить с жителями вот этой квартиры, кто там проживает, с каждым, ребят, с каждым. Не так, что там одна бабушка сказала. Если там 4 взрослых, значит 4 надо опросить. Это такая бумажная волокита. Это все.
Потом они вот всю макулатуру мне приносили, как начальник, предположим. И я сидел и фильтровал ее. У меня была сетка такая нарисована. Я говорил: ребят, а в этой квартире 4 человека живет, а вы опросили 3. Идите-ка снова. И идите снова опрашивайте. Потому что, ну, сказать, что да, преступление совершается так, что никто не видит, это ничего не сказать. Все равно кто-то видел, кто-то слышал. И главная задача оперативника найти зацепку, одного, который может что-то подсказать. Все, вот это большая работа. В кино за 40 минут, это кино, конечно. Вы сами сказали. Все. Это кино. Ну там в кино-то вообще... А, кстати, любимый персонаж есть у вас из фильма? Вот, ну, не знаю, там, Глеб Жиглов и Володя Шарапов. Ну, наверное, мне больше импонирует и Высоцкий в этом фильме. Как оперативник, как он мыслит и тому подобное. Володя мне хотел для этого. То есть нужно быть Дело, все-таки да. жестким, Ну, а иногда даже и жестоким. Ну, жестоким это сильно сказано. Я всегда готовился к любому разговору. Я знал то, что вот, предположим, не предполагает сидящий передо мной там подозреваемый. Я старался узнать, как он живет, с кем он живет, родители, дети, тому подобное. Потому что когда разговариваешь, вот выбрасываешь одну за другой карту. Как Жиглов говорил, чтобы в десятку бить. Да. И говоришь: ну хорошо, вот ты сейчас подсядешь. Да? Подсядешь надолго. А что с твоей матерью будет? А ей ведь столько-то лет. Как она без тебя? Ты же кормилец. И начинаешь вот ты выбрасывать одну за другой. И потом смотришь, он дрогнул. Дрогнул на детях. Дрогнул на жене. Все, говоришь: ну хорошо, вот ты будешь сидеть. А как жена? Ты думаешь, твои друзья будут помогать жене? Ну, может быть, 1 год где-то там привезут, дадут ей деньги. А потом что? И путем убеждения. Тонкая работа. Да, работы. Такой ежедневный, да. В конце концов, человек ломается. Ты ему потому шкапаешь на одно место. Там несколько фраз сказал, предложений и тому подобное. Ушел вроде от темы, потом опять возвращается. Опять. Вот я когда раскрывал, ну, в 93-м году, 15 мая, депутат Верховного нашей, то есть депутата Госдумы нашей, татарской, первого созыва, ехал на первое заседание Госдумы нашей. И по дороге его машину остановили бандиты в форме работников милиции. И расстреляли водителя, его захватили в заложники и тому подобное. В конце концов, они тоже его убили. Вот, ну, мы вышли на лидера Елабужской группировки, некто любимого задержали. Предъявлять было практически нечего ему. Сам он не стрелял, сам он не убивал. Но нужно было раскрывать это преступление. И вот по приказу руководства я вот лично занимался этим делом. А он был немножко странным человеком, как мне тогда казалось. Я ему говорю, он молчит. Я думаю, что-то, видно, я неправильно говорю. Я перехожу на другую тему. Что-то начинаю ее развивать, он вдруг возвращается и говорит по-старому. По тем вопросам, которые я там. То есть он немножко такой медлительный, замедленный был. И поэтому очень сложно было разговаривать. Я начну с ним разговаривать, а он мне начинает рассказывать, как он хороший, что вот он хлебзавод, мясокомбинат в Елабуге поднял и тому подобное, все. Ну, я думаю, просто так его не сломаешь.
не сломаешь. А он, потому что, думаю, или недоподнимает, или очень хитрый. Все. И что-то вот так разговор зашел мне с ним. Я начал о его детях. Я смотрю, у него слеза побежала. Я понял, что любовь к детям. Я начал. Я говорю, ну вот, Анатолий Павлович, тебя же расстреляют за организацию этого убийства. Это же политическое убийство. Мы будем рассматривать в этом, не ваши там непонятия между депутатом и вами, а именно как с политической точки, это как теракт, а там бы шаг, а дети как. Все. Ну, мужество на дня два молчал и тому подобное, ничего не говорил. Все мне об этом мясокомбинате, еще о чем-то, да. Но надо было как-то ломать человека. И я вызвал сотрудников ИВС, это изолятор временного содержания, раньше КПЗ назывался, ИВС, да. Я говорю, ребята, завтра вот система такая. Вы с утра начинаете выкрикивать вот эти фамилии. Это члены его группировки. И там кричите тогда, давайте, давайте, поехали, машина пришла в Елабугу, на следственный выход. Такая небольшая, да, театральная постановка. Да, да, да. И вот это началось. Любимов слышит, фамилии знакомые, все из его группировки, и он начинает немножко волноваться. Сперва немножко, потом то, потом у него чуть ли не до истерики доходит. Он рвется ко мне. Мне звонит, говорит, вот Любимов хочет к тебе, да, на разговор. Я говорю, передайте, что я на выезде в Елабуге, и мне некогда с ним разговаривать на эту тему. Все. И он, у него чуть ли не истерика начинается, он хочет ко мне. Все. Потом я спускаюсь, я говорю, ты что рвешься? Если опять хочешь мне о своем мясокомбинате рассказывать, я с тобой не собираюсь. Да? У меня достаточно работы, мы вон ездим с твоими ребятами, да, они все рассказывают за тебя. Понимаешь, ты можешь здесь сидеть, слов даже не произносить. Ну, под вышак все равно пойдешь за счет того, что ребята расскажут твои. Все. И он сломался. Он сломался, он говорит, я готов все рассказать. И вот на этой счастливой ноте мы давайте прервемся на рекламную паузу ненадолго. Опередили меня, не успел. Кто успел? Да ладно. Остановились мы на том, как ваш упрямец начал вам рассказывать все. И вот мы закрылись в кабинете, и он 26 часов писал явку с повинной. Это он писал так долго или писать было много чего? Ну, и писать было много, и писал долго. И вот когда он все это написал, я попросил опять, выбросил из рукава козырную карту, я сказал, что мы кое-что изъяли, оружие, но, Любимов, надо сдать все оружие. Зачем оно вашим ребятам? Получится так, не дай бог, какое-то убийство, скажут, где взял оружие? Любимым дал. А ты уже осужден. Если тебя по первому моменту, может быть, не расстреляют, то здесь могут. Зачем тебе это все? И мы поехали с ним в Елабугу. И вот здесь началась сдача оружия. Я ему пообещал, что все твои ребята, кто добровольно сдаст оружие, никто к уголовной ответственности привлекаться не будет. Потому что это разрешено, законом предусмотрено. Добровольная сдача освобождает от уголовной ответственности. И вот мы туда приехали, он начал звонить по телефону из кабинета начальника городского отдела милиции. Там, Батон, помнишь, я тебе давал 3 автомата, давай тащи, давай тащи. И вот здесь пошло. Один несет мешок, там 3 автомата, другой там и тому подобное.
Ну, в общей сложности, наверное, 4 мы автоматов. Арсенальчик там, такой. да, 3, а может быть побольше пистолетов, гранаты были, гранатометы были, винтовки были. Подготовленные Да. ребята. Он говорит, я не только здесь, давайте поехали в Мензелинск, а там ребятам давал оружие. Мы туда приехали, там около 10 стволов забрали. Приехали, опять я с ним говорю, наверное, надо еще сдать. Да, у тебя же наверняка еще осталось, у твоих ребят. Опять поехали. Но мне уже условия говорят. Приезжаем, я сдаю, ты даешь мне возможность встретиться с семьей, с детьми. Я говорю, не вопрос, не вопрос. Все. Он сдает, мы организовываем встречу, он посидит там с детьми и тому подобное. В конце концов, дошло до того, что мы даже изъяли у них 2 БТРа. Вот такая группировка была. Ничего себе. Да. А БТР они купили, тут выводили войска из Европы, это наши. Да. Ну, вот тут эшелон стоял из Словакии, они там за несколько ящиков подти с прапорами договорились и отцепили одну платформу, на которой стояли 2 БТР. Да, Давайте мы сейчас как раз посмотрим сюжет. Наш герой – человек многогранный, увлечений и интересов у него много, так же, как и близких людей. С некоторыми из них нам удалось встретиться и поговорить. Сейчас на счету Александра Аввакумова 24 книги. В основном это истории из жизни тех, с кем он общался по долгу службы. Не скроем, многие его коллеги были приятно удивлены, узнав на страницах себя. Может быть, мало кто знает, но он профессиональный музыкант, блестяще владеет гитарой. Многие годы он играл в вокально-инструментальном ансамбле и пел, еще по юности, по молодости. Сейчас это осталось просто как увлечение, может быть, дома или к кругу друзей. То есть внешне, кто его не знает, мало скажет, что это первый заместитель в прошлом начальника управления уголовного розыска, сыщик до мозга костей. Вот такой он, Александр Леонидович. В основном из-под пера Александра Леонидовича выходят детективы, но есть и книги о Великой Отечественной войне. Главный герой его произведений во многом похож на него самого. Он также предан своему делу и готов многим пожертвовать ради службы. А еще Александр Леонидович очень хороший друг. Он всегда поможет, поддержит и придет на помощь. Я его знаю где-то 28-29 лет. Это надежный и хороший товарищ, друг, приятель. Всегда придет на помощь. Очень часто даже без того, чтобы его кто-то специально просил, а сам, по зову, говорится, сердца и души, окажет помощь, какое-то содействие. То есть в этой части он очень отзывчивый. Вот. И я бы сказал, что вот на таких мужиках, в общем, и страна-то наша держится. Совсем недавно у нашего героя открылся еще один талант – актерский. Этому поспособствовала известная казанская поэтесса Ольга Левадная. Совсем скоро Александр Аввакумов, писатель, ветеран уголовного розыска и просто хороший человек, вновь выйдет на сцену и сыграет в спектакле, посвященном победе в Великой Отечественной войне. Несомненно, талантливый человек, талантлив во всем. На протяжении всей программы вот наш с Петром взгляд постоянно падает вот на ту очень красочную книгу на нашем столе. Это одна из моих 24 изданных мной книг. Эта книга посвящена сотрудникам НКВД, которые сражались с немецкими диверсантами в годы Великой Отечественной войны. Вторая тема, проходящая в этой книге, это гибель второй ударной армии, которая оказалась в окружении. Задета тема генерала Власова здесь. Ну, в общем, вот такой сюжет этой книги. Если я раньше в основном писал детективы, то вот в последнее время я начинаю писать о Великой Отечественной войне. Стараюсь... То есть исторические расследования какие-то у вас сейчас уже происходят? Да, это, правда, чисто субъективное мое мнение о тех или иных событиях военных. Потому что мы знаем 10 великих побед Красной Армии. Это битва под Москвой, Сталинград, Курская дуга, там и тому подобное. Но ведь до этого момента было там десяток, а то и больше крупнейших поражений Красной Армии.
Это котлы, которые немцы уничтожили. Это же вот плац, о котором мало известно. И вот я езжу в Подольск, в военный исторический архив, работаю там, чтобы вот что-то накопать, что-то тот, другое, третье. Вот первая книга, которую я написал на военную тему, она называется «Пион не выходит на связь». Это о попытке немецких диверсантов в годы Великой Отечественной войны взорвать наш цирковой завод. Понимаете? Вот немцам не удалось взорвать его. А сейчас вы о чем пишете? А сейчас я пишу, нашел вот тему такую, это «Тайна золотого конвоя». Ну-ка, ну-ка. Это, я догадываюсь. Это о том, что вот в начале войны из Минска были эвакуированы ценности, чтобы они не достались. И было два конвоя. Один ложный был, который должен постоянно быть на виду у немцев, а другой скрытно достать эти ценности в Смоленск. Но получилось так, что в Смоленск эти ценности не попали. Это вот, чем-то переплетается вот, с французским, да, конвоем золотым, который пропал. И это тоже так же, да, пропал. 8 тонн золота, там ценностей и тому подобное. Все. Ну, бытует несколько версий, что немцы, самое главное, немцы не захватили его. Что вот, чтобы не досталось немцам, его загнали в какую-то штольню и взорвали, похоронили там. Все. Ну вот, я стараюсь раскрыть эту тайну. Ну, надеемся уже поскорее прочитать и эту вашу книгу. Да. Ну, и так вот параллельно у меня, я только вот закончил, наверное, неделю-две назад, это вот, вы знаете, сейчас вот Поволжье, Урал немножко задел. Это маньяк, который задушил порядка больше 30 старушек. Ну, слышали, это тоже наверное. реальное событие. Это реальное событие, да. Вот, как бы органы не раскрыли до сих пор это дело. Ну, как знать. А я может, в своем вы детективе раскрыл. Да. Так, нам предстоит много интересных вечеров за книжками. Да, спасибо, что пришли в нашу программу. К сожалению, время ограничено, нашей программы тоже, и нам пора уже завершать. Это нам подарок, да, книга? Все-таки мы надеемся. Здорово. Любим подарки. Любим и книги. С удовольствием, конечно, книги с удовольствием прочтем. Это была программа «Вечерняя игра». Берегите близких и себя. Всего доброго. Пока-пока.